Пять лет назад, 7 ноября 2020 года, в Парке Победы по инициативе Ассоциации эвенков Якутии и жителей Алепминского района самым первым в парке был установлен памятник легендарному снайперу, народному герою Великой Отечественной войны Ивану Николаевичу Кульбертинову. И каждый год 8 мая стало доброй традицией собираться сородичам, чтобы почтить память и отдать дань уважения отныне живущих поколений советскому воину, выдающемуся сыну эвенкийского народа Ивану Кульбертинову. В эти прекрасные майские дни мы вспоминаем о ратном и трудовом подвиге наших бабушек и дедушек, о том, как они выстояли, выдержали в те суровые военные годы. И сегодня у памятника Ивана Николаевича Кульбертинова, знатного великого сына тунгусского народа, мы вспоминаем, чтим и благодарим за великую победу. Из далекой Якутии на фронт было призвано более 62 тысяч человек, из которых вернулись только 35 тысяч. Несмотря на постановление Государственного комитета обороны об освобождении коренных малочисленных народов от призыва, многие северяне добровольно шли на фронт. Исключением не стал и Иван Николаевич Кульбертинов. Иван Кульбертинов родился в 1917 году в семье охотника-эвенка на берегу реки Тяня в Алепминском районе. Дата его рождения символична тем, что в этот день выстрел крейсера «Аврора» оповестил о начале новой эры. Вскоре после его рождения отец Николай Романович Кульбертинов умер, а мальчик остался с матерью Анной Васильевной. Мать называла его Пумпе, что с эвенкийского языка означает неуловимое, круглое, надутое как шарик, потому что он был небольшого роста, с широким лицом, очень подвижным, юрким и ловким. Учиться ему не довелось. В 10 лет Иван познал секрет охотничьего дела, которому его учил старший брат. Так и жили кочевые охотники-эвенки, пока в далекое эвенкийское село, до которого в ту пору можно было добраться зимой только на оленях-упряжках, долетело тревожное известие «Война». Иван Кульбертинов отправился на призывной пункт, объяснив военкому: «Зверя в глаз бью, хочу фашистов бить». Мы, представители коренных малочисленных народов, гордимся нашими дедами, которые защищали
свою родину. Среди них большими буквами, золотыми буквами, в самом главном музее страны, в городе Москва, в военном музее, золотыми буквами написаны имена снайперов, великих снайперов, легендарных снайперов нашей страны. И среди них мы с гордостью видим фамилию, имя, отчество нашего Ивана Николаевича Кульбертинова. Он среди 10 самых результативных снайперов Великой Отечественной войны. Сегодня мы собрались у памятника легендарному снайперу, славному сыну эвенкийского народа Ивана Николаевича Кульбертинова. И это для всех коренных малочисленных народов Севера стало знаковым местом. И сегодня Иван Николаевич продолжает свою миссию. Первая его миссия – это защита нашей Родины, которую он с честью выполнил. А сегодня он продолжает свою миссию, становясь для нас примером мужества, стойкости, примером защитника Родины. И это человек, который объединяет сегодня нас всех. Вот сегодня здесь присутствуют представители всех коренных малочисленных народов Севера нашей республики. И он действительно нас объединил сегодня. Иван Николаевич – участник Великой Отечественной войны, снайпер 23-й отдельной лыжной бригады 7-го гвардейского воздушно-десантного стрелкового полка 2-й гвардейской воздушно-десантной Проскуровской дивизии. Он один из самых результативных снайперов Второй мировой войны. На его счету 487 уничтоженных фашистов. Свой боевой счет в роли снайпера Иван Кульбертинов открыл 27 февраля 1943 года. В бою под Старой Руссой он сразил метким выстрелом первого вражеского солдата. Всего доли секунды требуется снайперу для того, чтобы произвести меткий выстрел, но для этого ему приходилось часами, иногда и сутками просиживать в укрытии, порой не имея возможности пить и есть. Переносить все это ему помогало то, что с детства он привык бродить по тайге, выслеживать зверя. Балды, дяда, яблоня да груша, там на скал убирали грамнала. Балды, дяда, юдаче, Катюша, гугдала и кедилаюче. Балды, дяда, юдаче, Катюша, гугдала и кедилаюче. Балды, дяда, яблоня да груша, там на скал убирали грамнала. Балды, дяда, юдаче, Катюша, гугдала и кедилаюче. В этом году, когда весь наш народ отмечает 80-летие Великой Победы, этот праздник стал общим для нас всех. Все этнические ассоциации, ассоциации коренных малочисленных народов Севера приняли участие в подготовке и проведении данного мероприятия. И вы видите, что здесь идет концерт, на котором выступают танцевальные, музыкальные коллективы всех наших этнических ассоциаций. Здесь организована фотовыставка, которую организовали ассоциация юкагиров и ассоциация чукчей. Была проведена полевая кухня, был проведен митинг, на котором выступили наши лидеры наших народов, поздравили всех, вспомнили и в лице Ивана Николаевича Кульбертинова возложили цветы в память всех наших ветеранов и Великой Отечественной войны, которые сражались на фронтах Великой Отечественной войны. Мы вспоминаем и всех тех, кто сражался в трудовом фронте, в тылу. Это наши родители, наши бабушки, дедушки, а для многих, которые здесь сегодня присутствуют, это уже прабабушки, прадедушки, которые действительно отдали всю свои силы для того, чтобы приблизить победу. И это действительно очень важно и для наших подрастающих поколений. И я рад, что сегодня очень много детей принимают участие в данном мероприятии, начиная от самых маленьких и наших школьников, и которые принимают активное участие во всех этих мероприятиях. Пусть мирное небо над нашей планетой всегда будет чистым, лучам золотым. Тюльпаны свои положив на плиту, минутно
замолчал, не стою. Руадою грач разбудил тишину, напомним живым про весну. Спокойным списном твое имя, солдат, в сердца наших будет всегда. Твой подвиг геройский, советский солдат, останется жить на веках. 9 мая, день славной победы, 9 мая, нельзя забывать наш праздник сигнальный. Красные ракеты начнет по России парадом шагать. 9 мая, скорбим по погибшим, 9 мая, чтим подвиг живых. Пусть мирное небо над нашей планетой всегда будет чистым лучам золотым. Домой в Алёкминский район фронтовик вернулся после восстановления Праги в сентябре 1947 года и занялся любимым делом – охотой. Нарядна тайга зимой, много здесь пушистого золота. Высоко на дереве притаился зверек. Чтобы не повредить шкурку, охотник снайперски бьет зверя в глаз. Знаменитая якутская голубая белка. — 24 тысячи беличьих шкурок добыл за свою жизнь Иван Кульбертинов. По-прежнему зорок старый охотник. В этом сезоне он уже сдал государству 550 голубых белок. Герой Пумпе умер в 1993 году, так и не дождавшись заслуженных почестей на родине. Но для всех нас он настоящий герой. Он как таежный человек, он был очень спокойным и таким, несуетливым, да? Он никогда не торопился, никогда таких опрометчивых поступков он не делал. Он учил меня с малых лет, как обращаться с оружием, да? В то время оружие вот эти, да, вот мелкокалиберные винтовки, карабины у нас продавались в магазине. И он покупал мне, у меня была тогда уже, когда маленькому ребенку, да, до дошкольного возраста уже, я жил с ним в тайге, и он учил меня, как стрелять, как обращаться с этим оружием, да, после стрельбы его чистить, чтобы она в нужный момент она не подвела. И, естественно, когда я вырос уже, он меня с собой взял на охоту, и я у него проходил, как бы в совхозе работа, проходил у него учеником. Обычно там проходили учениками, да, охотники, 1 сезон. А он меня почему-то выучил 2 сезона. И после этого я уже стал называться себя охотником, кадровым охотником уже. И мы с ним вместе охотились, и вместе на волков охотились. И он мне очень много рассказывал вот эти вот повадки вот этих зверей, как их надо подкараулить, как их надо на них подкрадываться. Он всему этому меня научил. И я тоже в таких ситуациях попадал, да, и я никогда не паниковал. Я всегда думал, как бы поступил мой отец. И я всегда находил
по себе, я думаю, Уважаемые нужный, участники нашего торжественного митинга, нужный сейчас ответ мы начинаем праздничный концерт. нужный «Память поступок я поколений». поступал. Я прошу участников подготовиться. Когда мы охотились, Наша да, сцена в будет палатке. здесь, около памятника. После охоты Зрители, приходим, пожалуйста, вот и в ту я иногда полукругом спрашиваю у него встанете. про войну. Так, готовимся Он, к нашим участникам он концерта. иногда так рассказывая, он перестал рассказывать и поворачивался, и глаза закрывал. Это означало, что все, разговор окончен. Сегодня мы 5-й раз проводим это мероприятие, которое посвящается нашему земляку, сородичу, Эвенку, великому снайперу Кульбертину Ивану Николаевичу. Слава нашим снайперам! Слава Ивану Николаевичу Кульбертину! Ура, товарищи! Я думаю, что значение этого праздника состоит в том, что он объединяет семейные традиции. Он соединяет людей различных семей. Потому что многие предки участвовали. Вот из Алданского района, из Белёцкого наследия, в эту войну были призваны около 300 мужчин. Вернулась только 1/3. Поэтому какой ущерб был нанесен генетическому фонду эвенков Алданского района, можно себе представить. Но это говорит и о другом. О том, что они большей частью шли туда по соображениям патриотическим. Война нанесла удар по традиционному укладу северных народов. Многие семьи потеряли кормильцев, кочевые маршруты были нарушены. Однако их подвиги остались в истории. Сегодня в регионах установлены памятники оленно-транспортным батальонам, а имена героев-воинов, прославленных снайперов из числа северян увековечены в музеях, парках. Таким образом, народы Севера, несмотря на свою немногочисленность, внесли неоценимый вклад в победу. Их смелость на фронте, труд в тылу и умение использовать уникальные навыки в экстремальных условиях стали частью общего подвига советского народа. Этот вклад напоминает, что победа в войне ковалась усилиями всех, от крупных городов до самых отдаленных уголков страны. Оленеводческая артель, Турваорген в годы войны внес большой вклад. В Халарчинской тундре пасли целые стада оленей, и там трудились мужественные люди севера. Вообще в селе в то время проживали охотники, рыбаки, оленеводы. И на просторах нашей тундры паслись тысячные оленьи стада. И наши колхозники на собрании 9 июня 1944 года обратились с телеграммой Иосифу Виссарионовичу Сталину о том, что они за один день собрали 75 510 рублей и просили, чтобы на их средства был построен танк и именовать его Турваоргенец, так как они хотели оказать свою помощь. Женщины шили теплую одежду, рыбачили, сколько рыбы было заготовлено, пушнины добыто. И у наших колхозников был девиз: один добытый писец, один убитый фашист. Танк был построен. Об этом пришла благодарственная телеграмма. И эту благодарственную телеграмму за 15 часов на собачьих упряжках доставили до Колымска. Все жители были так рады этой вести. Долгие-долгие годы эта телеграмма благодарственная висела в конторе. Проходят годы, вот уже и 21 век.
Но хотя мы все дальше от того дня, величие его нельзя уменьшить. Великую победу одержал наш народ в Отечественной войне 1941-1945 годов. Нелегко досталась эта победа. Страна наша напоминала тяжелораненого, истерзанного человека. Фашисты разрушили и сожгли сотни городов, десятки тысяч населенных пунктов, уничтожили многие миллионы людей. Гитлеровцы совершили неслыханные зверства. Трудно найти в нашей стране семью, не пострадавшую от войны. Победа досталась нам очень дорого. Пусть же дети нынешнего поколения растут и мужают, сохраняя в сердцах память о героях, которые подарили нам счастливую мирную жизнь. Вспомним всех, чьи судьбы перечеркнула война. Вспомним всех, кто сражался с фашистскими захватчиками на фронтах Великой Отечественной войны. Вспомним партизан, узников концлагерей, блокадников Ленинграда. Вспомним людей, которые, не зная отдыха, трудились в тылу. Вспомним солдат, дошедших до Берлина, и кто не дожил до сегодняшнего дня. Также вспомним ребят, погибших в специальной военной операции, которые, как наши отцы, деды, прадеды, защищали мир нашей страны. Каждый воин с нами и останется в нашей памяти живым. Mulgattaku kusinduk echel uira, Nostenyaril hurelti eregle, Gilsi torle eniker emepte, Kidakal odidjurde gelritem, Taraftukun tekere plennon artam, Tegenuk delgamuri suvatam, Temigu ereglem, hivkem чениkem, Нянин таки, коеми набутап, Дексен тар хесентем ньобати, Хисечин тан марибу хетиджи, Нянтар ньоба хесендум и чумхани, Миндугу эркочу кекембини, Нянок убиде эркида калнюми, Биделгеджин каравка тарсиду, Нянин дух дексикчин эринике, Куну дялбу не вторду эмени. Mulgattaku kusinduk echel uira, Nostenyaril hurelti eregle, Gilsi torle eniker emepte,
Kidakal ode djurde gelritel